Здравствуйте, с вами Андрей, и это мой новый аудиорассказ на канале «Истории перед сном». «Не езди, мам, метель же!» Алёша стоял в дверях кухни в растянутой темно-синей футболке, сонный, с мятым лицом и взлохмаченными волосами. Было почти 2:30 ночи, февраль. За окном не было ничего, только белый шум, в котором терялись и фонари, и соседние дома, и сама улица. Снег шел плотной стеной, не вниз, а наискось, как будто кто-то за горизонтом дул изо всей силы. Лариса уже застегивала тулуп, большой, тяжелый, с запахом кожи и старой смазки. Она носила его на выезды уже 8 лет, и он был надежнее любой современной куртки. «Я быстро», — сказала она, не оглядываясь. Алёша не ответил. Они оба знали, что это неправда. В такую погоду быстро не бывает. 40 километров по трассе до охотхозяйства «Уральский кедр» — это в хорошую погоду 40 минут. Сейчас кто знает. Трасса после 2 ночи не чищена, боковой ветер, видимость 0. «Там рысь умирает», — добавила она тихо, не оборачиваясь. «Петля браконьерская. Инфекция уже пошла. Если я не поеду, один Василий не справится». Алёша смотрел на нее из дверей, молчал. Потом сказал: «Возьми телефон, хотя бы заряженный». Она взяла телефон. Лежал на подоконнике 87%. Хватит. Поставила на столе кружку с недопитым чаем. Поцеловала сына в висок. Он наклонился, хотя был уже выше ее на голову. И вышла в подъезд. Дверь закрылась. Лариса Витальевна Семенова, 44 года, главный врач районной ветеринарной станции города Карабаша. Спустилась на улицу и пошла к своей Ниве, которая стояла у подъезда под горой снега. Она не знала тогда, что эта ночь изменит все. Или знала, так как знают иногда что-то важное раньше, чем оно происходит. Просто идешь и чувствуешь: сегодня необычная ночь. Лариса пришла в ветеринарию случайно, или, как она сама говорила, случайно только кажется. В 17 лет она принесла документы в медицинский и не прошла по баллам. Не хватило 5 баллов. Расстроилась. Неделю ходила темная, смотрела в потолок по вечерам. Потом мама, медсестра в районной поликлинике, сказала: «Иди на ветеринара, там тоже лечить надо, там тоже живые существа». Лариса подумала и согласилась. Не потому, что очень хотела, просто решила: раз уж лечить, значит лечить. Она всегда так делала, решала и делала. За 20 лет она ни разу не пожалела. Карабаш был маленьким городом. 27 тысяч жителей, 1 торговый центр, 2 школы, 3 аптеки и 1 районная ветеринарная станция на улице Горняков, 14. Старое здание, побеленное каждую весну, с облупившимся крыльцом и вечно скрипящей входной дверью, которую все сотрудники давно уже не замечали. Внутри 2 кабинета, операционная, маленький склад с медикаментами и подсобка, где сотрудники пили чай. Сотрудников было 4. Лариса, главный врач, Иван Степанович Волков, 58 лет, ветеринар 2 категории, специализация крупный рогатый скот, 30 лет в профессии. Марина Геннадьевна Зыкова, 35, фельдшер, приходила на половину ставки. И Федя, Федор Сергеевич Кравцов, 26 лет, самый молодой, выпускник аграрного института, 1-й год работы. Федя был неловким, иногда пугался громких животных. Однажды перепутал дозировку, и Лариса потом час разбиралась с фермером. Но он старался изо всех сил, и это Лариса видела.
Ей нравилась эта команда. Не потому, что они были идеальными, нет. Иван Степанович периодически ворчал на молодежь. Марина порой опаздывала на 5 минут, еще и не извинялась. Но они работали честно, держались вместе и знали, если что-то случится, Лариса будет рядом. Это знание стоило многого. Объезды Лариса делала каждую неделю. 5 деревень, 3 фермерских хозяйства, 1 молочный кооператив. Знала всех коров по именам, там, где хозяева давали им имена. Знала, кто из собак в частных домах боится уколов, а кто терпит и смотрит виноватыми глазами. Знала, что у Сергея Палыча из деревни Медведки кот Василий выживал после отравления мышьяком уже 3 раза и стал совершенно невозможным, но трогательно живым. Жила она в однокомнатной квартире с сыном. Мужа не стало 6 лет назад. Инфаркт. Внезапно. Ему было 41 год. Алеша тогда был в 5 классе. Это было самое тяжелое время в ее жизни. Несколько месяцев она помнила, как сквозь стекло, только работу и сына. Работа держала, сын держал. Так и выправились. Зарплата была 28 тысяч рублей, иногда с надбавками выходила 31. Алеша знал, что денег немного, и никогда не просил лишнего. Не из гордости, из понимания. Он вообще рано стал понимающим. Может, с тех пор, как не стало отца. Может, раньше. В этом году он оканчивал школу, подавал документы на инженерный факультет, сказал, что хочет стабильную профессию. Лариса не спорила, пусть сам выбирает. Утро на станции начиналось в 8. Лариса приходила обычно в 7:30 проверить журнал дежурного, посмотреть, не было ли ночных вызовов, заварить чай. Чай она пила из одной и той же большой синей кружки, которую купила еще в первый год работы. Кружка была выщербленная с одной стороны и грела руки лучше любой другой. Иван Степанович однажды купил ей новую, красивую, белую, с цветочками. Она поставила ту на полку и вернулась к синей. Не из упрямства. Просто бывают вещи, к которым привыкаешь так, что они становятся частью дня. Синяя кружка по утрам была частью ее дня. Стабильность. Лариса понимала это слово по-своему. Для нее стабильность была прийти утром на работу и знать, что делаешь важное дело. Что вот эта корова выживет, потому что ты приехала в 5 утра. Что вот этот теленок встанет на ноги, потому что ты не пожалела времени разобраться. Это был ее мир, ее ответ на все вопросы. 20 лет. Ни одного серьезного взыскания. 2 благодарности от районной администрации. На стенке в кабинете в деревянных рамочках, немного выцветших. Письмо от молочного кооператива за помощь во время вспышки мастита в 2019 году. Она тогда неделю жила практически на ферме, спала там же в подсобке на раскладушке. Хозяйка потом привезла ей банку меда и тихо заплакала в коридоре. Лариса сделала вид, что не заметила. Все было спокойно, пока не появился Дроздов. Геннадий Аркадьевич Дроздов приехал в Карабаш в начале сентября. Назначили его главой районной администрации, приказом сверху, без выборов, что само по себе говорило о многом. До этого он работал в областном центре, в каком-то комитете, и там, по слухам, нажил нужные знакомства. Говорили, что он человек деловой. Что именно за этим деловитым видом скрывалось, выяснится позже. Ему было 52 года. Высокий, грузный, с широким красным лицом и привычкой говорить медленно. Так говорят люди, которые привыкли, что их ждут. На первое совещание с руководителями учреждений района пришел в темном костюме, с галстуком в полоску, сел во главе стола и оглядел всех с видом учителя, зашедшего в чужой класс. Лариса сидела в 3-м ряду, слушала. Дроздов говорил о реформах,
об оптимизации, о новом подходе к бюджетным учреждениям. Слова были правильные, но что-то в том, как он их произносил, без интереса, механически, как будто читая с невидимого листа, ее насторожило. Она умела слушать людей. Так умеют ветеринары. Когда не можешь спросить пациента, учишься читать иначе. После совещания к ней подошел Иван Степанович, шепнул: «Племянница у него, Карина, ветеринарный диплом, ищет место». Лариса посмотрела на него. «И место ищет у нас», — слышал краем уха в коридоре. Она не ответила ничего. Пошла к машине. Карина Дроздова появилась через 2 недели после того совещания. 27 лет. Диплом ветеринарного факультета Аграрного университета, выданный 3 года назад. Опыт работы — 8 месяцев в частной клинике мелких животных в областном центре. Потом перерыв. Чем занималась 2 года, в резюме не указано. Может, путешествовала, может, ждала подходящего дяди. Она пришла с папкой документов и попросила принять ее на должность ветеринарного врача. Лариса прочитала резюме внимательно, от первой до последней строки. Все формально было в порядке, диплом настоящий, аттестация есть. Но опыт — 8 месяцев. Для работы в районной ветстанции, где нужно уметь и принимать роды у коров в поле, и делать срочные операции, и разбираться с карантинными протоколами, и ехать в мороз по грунтовой дороге, которую не чистили со вторника, 8 месяцев в клинике мелких животных — это другой мир. Лариса сказала ей об этом прямо, без лишних слов. «У нас тяжелая работа. Поля, фермы, выезды в любую погоду. Не всегда есть ассистент. 8 месяцев в клинике — это другое. Вам нужно дополнительное обучение, не меньше 6 месяцев практики под руководством опытного специалиста». Карина улыбнулась, не обиделась, сказала: «Я готова учиться». Лариса подумала: «Хорошо, стажировка, посмотрим». Тогда она еще не знала, что этот разговор был первым ходом в партии, которую она пока не замечала. Карина вышла на стажировку в первый понедельник октября. Пришла ровно в 9, в чистом белом халате, с маникюром цвета кораллового рифа и телефоном последней модели, который она клала на каждую свободную поверхность поочередно. Первый день прошел нормально. Лариса показала ей станцию, объяснила порядок работы, дала несколько простых задач: обработка инструментов, заполнение журнала вакцинации, ассистирование при осмотре. Карина выполняла все аккуратно, но медленно. Слишком часто смотрела в телефон, пока, впрочем, никто не говорил ничего. На второй день поехали на ферму к Петрову. Корова плохо ела, температура, подозрение на эндометрит. Пока Лариса осматривала животное, Карина стояла в стороне и морщилась от запаха. Не подошла, когда Лариса сделала ей знак. Потом в машине сказала: «Я просто не думала, что так пахнет». Лариса ответила: «Привыкните, это работа». Через неделю случился первый серьезный момент. На станцию привезли овчарку с рваной раной на боку. Хозяин, пожилой мужчина, дрожащими руками держал поводок. У него самого было белое лицо. Лариса была на выезде. На станции оставались Федя и Карина. Федя позвонил Ларисе. «Лариса Витальевна, Карина говорит, что без вас не будет ничего делать. Говорит, ждем». Лариса приехала через 25 минут. Собака потеряла много крови, но выжила. Хозяин стоял у стены и благодарил шепотом. Карина была тут же, с сочувственным видом, со скрещенными руками. После того случая Лариса поговорила с ней отдельно. «В экстренных ситуациях нельзя ждать. Вы врач. Вы здесь».
Карина ответила без смущения. «Я не была уверена в диагнозе. Я не хотела навредить». Это звучало разумно. Но Лариса видела, дело не в неуверенности. Дело в том, что Карина не хотела брать ответственность. Не потому, что боялась ошибиться, потому что считала, что это не ее уровень задач. Она была здесь не за этим. Иван Степанович сказал Ларисе тихо в подсобке, пока пили чай. «Она ждет вашего кресла, Лариса Витальевна, не вашей работы. Кресло». Лариса не ответила, налила себе еще чаю. «Дроздов к вам не подходил?» — спросил он. «Нет еще. Подойдет». Иван Степанович поднялся, пошел в операционную. Дроздов подошел в середине октября. Приехал на станцию без предупреждения в рабочее время, прошелся по помещениям с тем своим видом чужой учитель в чужом классе, заглянул в операционную, в склад, в документацию, долго стоял у шкафа с журналами, листал, небрежно, не читая. «Как стажировка?» — спросил он Ларису. «В процессе», — ответила она. «Карина — девочка толковая», — сказал он, не глядя на нее, смотрел в окно. «Современный подход, новые методики. Молодежь надо двигать вперед». Лариса ждала продолжения. «Подумайте», — сказал он, — «как ее лучше использовать? Как заместителя, например, или как-нибудь иначе?» Лариса ответила: «У нас нет ставки заместителя, и кандидатура должна соответствовать квалификационным требованиям». Дроздов посмотрел на нее наконец, улыбнулся. Не тепло. «Требования можно пересмотреть». Уехал. Лариса закрыла дверь за ним, постояла в коридоре минуту, потом пошла к пациентам. В ноябре на станцию пришла плановая проверка на 3 дня раньше установленного срока, без предупреждения. Инспектор из областного управления ветеринарии Аркадий Николаевич Лысенко, 50 лет, с потертой кожаной папкой и недовольным лицом, которое, кажется, было недовольным всегда. Лариса его не знала. Раньше проверки проводили другие инспекторы. Лысенко ходил по станции 3,5 часа. Проверял документацию, смотрел склад с медикаментами, замерял температуру в холодильнике для вакцин специальным щупом, который принес с собой. Лариса шла рядом, отвечала на вопросы спокойно, открывала журналы, папки, ящики. Все было в порядке. Она знала это точно, потому что всегда знала. Документация была для нее не бюрократией, а страховкой. Если что-то случается с животным, документы должны показывать, что сделано все правильно. Это она выучила в первый же год работы. Через 5 дней пришел акт. Лариса прочитала его за рабочим столом. Медленно, внимательно. Перечитала дважды. Потом встала, подошла к окну, смотрела на улицу несколько минут. Снег, мальчик с санками, машина, с трудом выезжающая с обочины. В акте было 3 нарушения. Первое. Ненадлежащее хранение вакцин. Температура якобы зафиксирована на 1 градус выше нормы. Холодильник Лариса проверяла каждую неделю, записывала показания в журнал. Где Лысенко взял эти показания, было совершенно непонятно. Или слишком понятно. Второе. Отсутствие актуализированного плана экстренных мероприятий при вспышке инфекции. Документ в папке лежал, датированный мартом текущего года. По регламенту он обновляется раз в год. До марта еще 4 месяца. Нарушения не было от слова «совсем». Третье. Нарушение порядка утилизации биоотходов. Протокол за сентябрь якобы подписан с задержкой. Лариса открыла папку, нашла протокол. Подписан день в день, в срок. Она позвонила в областное управление. Попросила соединить с начальником отдела. Ей сказали: начальник в командировке, перезвоните через неделю. Иван Степанович прочитал акт
и долго молчал. Потом сказал: «Это не ошибка. Это намеренно». Марина Геннадьевна сказала: «Надо обжаловать официально. Немедленно». Федя молчал, но смотрел встревоженно. Лариса написала официальное возражение, 3 страницы, каждый пункт с ссылкой на конкретный документ, дату, номер страницы, регламент. Приложила копии. Отправила заказным письмом в управление, оставила копию у себя, еще одну дала Ивану Степановичу на хранение. Ответа ждала 3 недели. Ответ пришел коротким. Возражение принято к рассмотрению. Сроки рассмотрения до 2 месяцев. Через неделю после этого в кабинет к Ларисе зашел Дроздов. Сел на стул напротив, положил руки на колени, посмотрел на нее спокойно. «Нарушение — это серьезно, Лариса Витальевна». «Нарушений нет», — ответила она. «Я написала возражение, там все подробно». «Возражение — это хорошо», — сказал он, «но процесс уже пошел. Вы понимаете?» Она смотрела на него. «Что именно я должна понять?» Он встал. «Подумайте. Иногда лучше самим принять решение, чем ждать, пока его примут за вас». Ушел. Лариса сидела еще несколько минут. За окном шел снег. Холодно, тихо, обычный ноябрь. Она открыла журнал, записала следующего пациента, продолжила работу. Декабрь начался с сильных морозов, которые в той части Урала бывают каждый год, но каждый год все равно застают врасплох. Трубы в старых домах прихватывало, машины по утрам не заводились, собаки не хотели выходить на улицу. В районе прошел слух, что ветстанцию могут реорганизовать. Слово «реорганизация» звучало уклончиво, но все понимали, за этим словом может скрываться все, что угодно. Фермеры и хозяева частных хозяйств отреагировали быстро. Василий Кузьмич Петров, у которого были молочные коровы на 34 головы, собрал подписи за 2 дня. К нему присоединились Нина Александровна Горшкова с козьей фермой, братья Сухановы с птицеводческим хозяйством и еще 8 хозяев из соседних деревень. Итого 23 подписи. Письмо адресовали одновременно в районную администрацию и в областное управление ветеринарии. В письме говорилось просто и ясно. За 20 лет работы Лариса Витальевна Семенова ни разу не отказала в помощи, ни разу не уехала, не решив проблему, ни разу не сослалась на плохую дорогу или позднее время. В прошлом году, во время падежа у Сухановых, она ночевала на ферме 3 суток. В позапрошлом выезжала к Горшковой в 5 утра в 40-градусный мороз, когда козу прихватила после окота. Есть люди, которых нельзя заменить только потому, что у кого-то другого есть нужный родственник. Такого специалиста надо ценить, а не выживать. Лариса узнала о письме от Петрова, позвонила, поблагодарила, почувствовала что-то теплое в груди, то, что бывает, когда понимаешь, делаешь не зря. Но в ответ последовало новое давление, хитрое и тихое. В середине декабря Ивану Степановичу позвонили из управления кадров администрации уточнить, когда он планирует выходить на пенсию. Формально плановый разговор, но Иван Степанович был умный человек, понял намек. Пришел к Ларисе, сказал: «Хотят вытеснить всех, по одному, тихонько». Марину Зыкову вызвали в налоговую. Оказалось, у нее якобы не был оформлен какой-то перерасчет за прошлый год. Мелочь, техническая ошибка, решаемая за один визит. Но нервы потрепало. Федя по утрам стал приходить молчаливее обычного. Однажды признался Ларисе: «Мне предложили место в частной клинике в областном центре. Хорошее место, я думаю». Лариса посмотрела на него. «Думай. Это твое решение». «А вы как?» — спросил он. «Я остаюсь». Он помолчал, потом сказал: «Тогда и я остаюсь». Она кивнула, ничего больше не добавила.
но запомнила этот момент, как одно из тех маленьких, тихих, важных. Карина тем временем вела себя все увереннее. Стала задерживаться после рабочего дня не чтобы работать, а чтобы разговаривать по телефону в подсобке. Один раз Лариса случайно слышала отрывок разговора, проходя мимо. «Дядя Гена, ну когда уже? Сколько еще ждать?» Лариса прошла мимо, сделала вид, что не слышала. 22 декабря Ларисе пришло официальное уведомление о встрече в администрации. Время 10:00. Ни просьба, ни приглашение, уведомление. Она пришла без 5 минут. Секретарша проводила ее сразу. Дроздов сидел за большим столом с 2 мониторами и кожаным прибором для ручек. Рядом с ним незнакомый мужчина в сером костюме. Представился коротко: Сергей Николаевич, юрист администрации. Лариса кивнула. Каждый пришел с подкреплением. Дроздов начал без предисловий. «Лариса Витальевна, как вы оцениваете свое положение на данный момент?» «Нормально», — ответила она. Он посмотрел на нее с легким удивлением. «Серьезно?» «Серьезно. Нарушений нет. Возражение подано. Работа ведется в обычном режиме». Дроздов переложил бумаги. «У нас другая информация. Сигналы о проблемах продолжают поступать. Есть основания инициировать служебное расследование». Лариса ждала, не торопила. «Расследование — это долго, шумно, неприятно для всех», — продолжил он. «Можно избежать. Есть простой вариант. Вы пишете заявление по собственному желанию. Мы оформляем расчет, даем положительную рекомендацию. Без лишнего шума, без записей». «И Карина садится на мое место», — сказала Лариса. Дроздов не ответил сразу. «Кадровые решения принимает администрация». Лариса встала. «Геннадий Аркадьевич, я 20 лет работаю на этой станции. Я знаю каждое животное в этом районе лучше, чем многие хозяева. У меня нет нарушений. Есть сфабрикованные акты и административное давление. Заявление я не напишу». Юрист в сером костюме что-то записал. «Вы понимаете последствия?» — спросил Дроздов. Голос по-прежнему ровный, без угрозы в интонации. Это было, пожалуй, страшнее угрозы. «Понимаю». Она взяла сумку. «До свидания». Вышла в коридор. Прошла через приемную, мимо секретарши, мимо елки в углу. Администрация готовилась к Новому году, гирлянды мигали красно-золотым. Кто-то с хорошим настроением вешал шары. Обычный рабочий день. На улице был мороз, тихий, без ветра. Она остановилась у крыльца, набрала номер Ивана Степановича. «Ультиматум дали», — сказала она. «Отказались?» «Отказалась». Пауза. «Молодец», — сказал он. Вечером Лариса сидела на кухне. Алеша делал уроки в своей комнате. Иногда оттуда доносился звук музыки, тихой, фоновой. На столе стояла кружка с чаем, стопка журналов, которые она еще не разобрала. Снег за окном шел медленно, крупными хлопьями. Она думала. Не боялась. Или боялась, но не того, не потерять должность. Боялась другого, что все, что она строила 20 лет, можно разрушить просто потому, что кто-то хочет поставить на это место другого человека. Что работа, честность, репутация не защита, если у другой стороны есть административный ресурс. Что правила можно переписать. Она открыла журнал за текущий квартал, листала медленно. Ровный почерк. Даты, диагнозы, препараты. Все правильно. Она закрыла его и положила обратно. Пусть проверяют. Все выдержит. Звонок пришел в 2 часа 24 минуты ночи, 18 февраля. Охотхозяйство «Уральский кедр» располагалось в 42 километрах от Карабаша, в лесном массиве у предгорья. Лариса там бывала дважды, давно, еще при прежнем хозяине.
Потом хозяйство перешло к новому владельцу, и они работали преимущественно через ветстанцию в соседнем районе. Звонил Василий Михайлович Сорокин, главный смотритель хозяйства, 53 лет. Голос у него был хрипловатый и взволнованный, что бывало редко. Лариса помнила его спокойным, немногословным. «Лариса Витальевна, простите ради бога, что так поздно. Тут беда. Рысь у нас. Тайга, самка, 5 лет. Попала в браконьерскую петлю. Нашли ее 3 дня назад, вытащили из леса. Рана на задней лапе, глубокая, инфекция пошла. Я позвонил вашей дежурной, Карина. Она говорит, в такую погоду не поеду, ждите утра. Только тайга не дождется, Лариса Витальевна. Я боюсь». «Сепсис?» — спросила Лариса, уже садясь на кровати. «Не знаю, как назвать. Горячая, не ест, тяжело дышит, из раны течет». «Я еду», — сказала она. Оделась быстро. Тулуп, свитер под него, валенки. Взяла сумку. Она всегда стояла собранной у двери, черная, тяжелая, с основным набором. Добавила дренажные трубки, дополнительный антибиотик широкого спектра, промывочный раствор. Все на автомате, руки делали сами. Алеша проснулся от звука, появился в кухне. Сказал то, что уже знаем. В машине было -12. Нива завелась со второй попытки. Зимой это норма. Лариса включила печку на максимум, подождала 30 секунд, пока лобовое стекло немного оттаяло, и поехала. Метель была настоящая. Не та, когда снег идет красиво и сугробы растут на газонах, а та, когда видимость пропадает и дорогу угадываешь только по столбикам вдоль обочины. Она ехала 40 км в час, медленно, осторожно. Фары вырывали из темноты белую пелену, иногда ствол дерева, иногда отбойник. Радио она включила на полгромкости. Там пел кто-то тихий, незнакомый, медленная мелодия, которая растворялась в шуме метели. Лариса не слушала слова. Просто было не так тихо. Она думала о рыси. 5 лет, самка. Если инфекция пошла системно, 3 дня — это уже очень много. Но рыси крепкие. Она видела их несколько раз. В охотничьих хозяйствах, 1 раз в реабилитационном центре для диких животных, куда ее позвали помочь. Глаза у них как 2 янтаря. Смотрят прямо и спокойно, как будто оценивают, стоишь ли ты внимание. Дорога становилась хуже с каждым километром. На последних 10 трассу переметала особенно сильно. Она переключилась на полный привод, ехала еще медленнее. 1 раз передние колеса забуксовали. Она не дергала рулем, подождала, медленно вперед, машина вышла сама. Ворота охотхозяйства появились в темноте внезапно, деревянные, с резными столбами. Над воротами фонарь, желтый свет в метели. Там стоял Сорокин, в тулупе, в шапке, с фонарем в руках. Ждал. Открыл ворота сразу. «Слава Богу», — сказал просто. Рысь лежала в большом вольере. Внутри было накидано сено, горела небольшая инфракрасная лампа. Сорокин принес из хозяйственного склада единственный обогрев. Снаружи гудела метель, стены вольера чуть вибрировали. Тайга лежала на боку, дышала часто, поверхностно. Задняя правая лапа была обмотана чистой тряпкой, но под ней уже проступала темная влага. Глаза открыты, те самые янтарные, именно такие, как Лариса представляла, но взгляд был замедленным, потусторонним, как у человека в высокой температуре. Лариса опустилась на колени рядом. Сорокин светил фонарем. «Сколько ела последние сутки?» — спросила она. «Утром немного взяла мяса, потом нет. Воду? Пьет, понемногу». Лариса развязала повязку. Рана была на внутренней стороне лапы. Петля, очевидно, сдавила несколько часов, может, сутки, прежде чем ее нашли. Травма серьезная.
Глубокое повреждение мягких тканей, омертвевшие края. Инфекция ушла вверх по лапе. Не сепсис еще, но очень близко. Если бы она приехала утром, было бы поздно. «Хорошо, что позвонили сейчас», — сказала она Сорокину. «Еще несколько часов...» Не договорила. Не нужно было. Работать с диким животным без нормальной фиксации — это отдельная наука. Рысь даже в таком состоянии — опасное существо. Рефлексы работают, когти работают. Один неловкий момент, и порез глубокий гарантирован. Лариса знала это не из учебника, знала из практики, из опыта, из маленького шрама на запястье левой руки, который остался от молодого лиса в реабилитационном центре 8 лет назад. Она научилась работать спокойно, не торопясь, не делая резких движений. Животные чувствуют напряжение. Если ты нервничаешь, они нервничают. Если ты спокойна, они спокойнее. Лариса попросила Сорокина принести длинные рукавицы и несколько отрезков мягкой ткани для страховки. Пока он ходил, она разложила инструменты на чистой клеенке, которую принесла с собой. Первое — седация. Она набрала дозу осторожно. Рысь в среднем 10-12 килограмм. Тайга крупная, оценила в 13. Ввела внутримышечно в бедро. Подождала 8 минут. Тайга начала дышать ровнее, глаза медленно закрылись. «Держите так», — сказала она Сорокину, показав, как придержать туловище. «Не давите, просто фиксируете». Дальше шла работа. Тихая, методичная, без лишних движений. Промывание раны — долгое, аккуратное, слой за слоем. Удаление омертвевших тканей — скальпель, пинцет, снова пинцет. Дренирование. Антибиотик системно. Первая доза высокая, внутримышечно. Потом повязка. Правильная, не тугая, с доступом воздуха. Сорокин держал фонарь и молчал. Иногда подавал то, что она называла. Они работали без лишних слов. Такой ритм устанавливается сам, когда оба понимают, что нужно делать, и знают. Главное сейчас — не мешать друг другу. Прошло 2 часа. Лариса поднялась. Спина гудела. Колени ныли. Она провела почти все время на сухом холодном полу вольера. Посмотрела на тайгу. Рысь лежала тихо, дышала заметно ровнее. Лариса послушала. Пульс слабый, но ритмичный. Хороший знак. «Сейчас главное — следующие 6 часов», — сказала она Сорокину. «Антибиотик по этой схеме. Каждые 8 часов. Воду предлагайте постоянно. Если температура поднимется выше 40, звоните немедленно, в любое время». Она показала ему, как делать перевязку. Он слушал внимательно, переспросил 1 раз, чтобы убедиться, что понял правильно. Потом они вышли из вольера. Снаружи метель немного утихла, не прекратилась, стала ленивее. На востоке, за черным лесом, начинало едва светлеть. Не рассвет еще, просто предчувствие его. Сорокин принес термос, налил кружку. «Чай с чабрецом. Сам делаю», — сказал просто. Она взяла, пила молча. Руки немного дрожали, не от страха, от усталости и выброса напряжения, которое держалось 2 часа. «Выживет?» — спросил он. «Думаю, да», — ответила Лариса. «Если схему соблюдете, должна». Он кивнул, помолчал немного. Потом сказал, не поднимая взгляда от кружки: «Спасибо вам. Карина ваша отказалась ехать. Я уж не знал, кому звонить». «Она не моя», — сказала Лариса тихо. «Стажер?» — догадался он. «Стажер». Сорокин поставил термос. «Слышал про ваши дела, про Дроздова, про проверку. Нехорошо это». Лариса допила чай. «Разберемся». Она поехала обратно, когда рассвело достаточно, чтобы видеть дорогу.
Нива шла уверенно. Трасса была переметена, но проходима. В 7:30 она была дома. Алеша спал. На столе стояла ее недопитая вчерашняя кружка, холодная. Она поставила чайник. Разулась. Позволила себе 10 минут тишины. Константин Павлович Вересов приехал через 2 дня. Сорокин предупредил заранее. Константин Павлович хочет лично поблагодарить врача. Он серьезный человек, добавил он, не уточняя, что именно за этим стоит. Потом Лариса навела справки, тихо, через знакомых. Вересов Константин Павлович, 58 лет. Бывший федеральный чиновник, заместитель руководителя одного из комитетов, вышедший в отставку 3 года назад. После этого несколько промышленных активов в регионе, охотничье хозяйство, небольшой лесозаготовительный бизнес. Связи в областном центре серьезные. Человек, к которому прислушиваются. Он приехал на ветстанцию сам, без секретарей, без охраны. Темная машина, дорогое, но неброское пальто, короткая стрижка, седина на висках. Вошел, огляделся, без спеси, с любопытством, как человек, привыкший оценивать место, а не показывать себя. Иван Степанович налил ему чай в большой кружке с надписью «Ветеринар». Федин подарок с прошлого дня ветеринара. Вересов сел напротив Ларисы в ее кабинете. Посмотрел на стены. Благодарственные письма в рамочках, карта района с пометками, схема вакцинации на текущий квартал. Сказал: «Тайга идет на поправку. Сорокин доволен. Я тоже». «Рада слышать», — ответила Лариса. Он помолчал, посмотрел на нее прямо, изучающе. «Сорокин рассказал мне о ситуации», — сказал он, — «про Дроздова, про проверку, про племянницу». Пауза. «И про то, что в метель ночью в 2 часа ехать было некому, потому что дежурный врач отказался». «Это ее решение», — сказала Лариса ровно. «Ее решение оставить животное умирать», — повторил он, — «не с гневом, просто констатировал. А ваше решение — ехать в мороз, одной, ночью». Лариса не ответила. «Хочу понять», — продолжил Вересов, — «то, что происходит с вашей станцией, это официально инициировано? Есть документы о расследовании?» «Есть акт проверки с замечаниями. Я спорила. Есть устный ультиматум написать заявление по собственному. Документов о расследовании пока не поступало». Он кивнул медленно. «Значит, пока на словах». «На словах». Вересов взял кружку с чаем, подержал в руках, не пил, просто держал. «У Дроздова, насколько я понимаю, есть несколько подрядных контрактов в районе. Люди, которых он привел с собой. Стандартная схема». Он поставил кружку. Люди с такими схемами обычно очень не любят, когда кто-то начинает смотреть внимательно. На что угодно, не только на станцию. Лариса молча смотрела на него. «Я не обещаю ничего конкретного», — сказал Вересов. «Но у меня есть несколько разговоров, которые я давно хотел провести. Возможно, они станут более актуальными в ближайшее время». Он встал. «Покажете станцию?» Она провела его по всем помещениям. Он смотрел внимательно, без снисходительности, с уважением к тому, что видел. Спросил про оборудование, про потребности, про вакцинные протоколы. Поговорил с Иваном Степановичем, коротко, но уважительно. Кивнул Феде, который покраснел от неожиданности. Карины на станции не было, взяла больничный. На выходе Вересов пожал Ларисе руку, крепко, без лишних слов. «Держитесь», — сказал. Уехал. Иван Степанович подошел, когда машина скрылась за поворотом. «Кто это?»
хозяин охотхозяйства. «Серьезный мужик», — сказал Иван Степанович. «Я таких видел. Когда они так говорят, это не пустые слова». Лариса вернулась в кабинет, открыла журнал, продолжила работу. Гром грянул в начале марта. Сначала в Карабаш приехала комиссия из области. Не в ветстанцию, в администрацию. 4 человека, официальные машины, папки. Дроздов встретил их в своем кабинете. Через 2 часа они уходили, молчаливые, с заполненными формами и непроницаемыми лицами. Потом Ларисе позвонила знакомая, работавшая в районной бухгалтерии. Голос взволнованный. «Лариса Витальевна, у нас тут такое. Проверяют финансы администрации. Все подряды за прошлый год. Там нехорошее нашлось». Лариса спросила только, когда примерно закончат. Результаты появились через 1,5 недели. Официально выявлены нарушения в сфере государственных закупок и распределения бюджетных средств. Несколько подрядных контрактов, заключенных структурами, связанными с людьми Дроздова, с явным завышением стоимости. Деньги уходили, работа выполнялась частично или не выполнялась совсем. Дроздов написал заявление об отставке 21 марта. Формулировка «по состоянию здоровья». Никто не верил в эту формулировку. Никто и не возражал. Карина уехала из Карабаша через несколько дней после дяди. Сообщила Марине, что нашла место в частной клинике в другом городе. Возможно, так и было. Возможно, нет. Лариса не уточняла. Акт проверки, составленный Лысенко, был официально отозван в апреле. Из областного управления ветеринарии пришло письмо. Нарушений, указанных в акте, не выявлено. Замечания сняты. Возражение Семеновой Л.В. удовлетворено в полном объеме. Иван Степанович держал это письмо в руках и читал вслух, медленно, по предложению. «Считаем необходимым принести извинения за доставленные неудобства». Он поднял голову. «Они принесли извинения?» «Написано так», — подтвердила Лариса. 26 лет в ветеринарии», — сказал Иван Степанович. «Никогда не видел, чтобы управление перед кем-то извинялось». Марина засмеялась. Федя покраснел от удовольствия. Так бывает, когда что-то хорошее случается с человеком, которого уважаешь. На место Дроздова назначили временно исполняющую обязанности Валентину Николаевну Рощину, заместителя из районного комитета по экономике. Женщина спокойная, сдержанная, с репутацией человека, который читает документы, прежде чем их подписывать. Она позвонила Ларисе в первую неделю своей работы. Сказала: «Хочу познакомиться и обсудить планы развития станции. Когда вам удобно?» Лариса сказала: «В любой день». Они встретились. Говорили 2 часа. Рощина слушала внимательно, задавала конкретные вопросы про оборудование, про штат, про потребности. Записывала. В конце разговора сказала: «Я слышала про то, что происходило последние несколько месяцев. Это неправильно. Такие специалисты — ресурс района, а не проблема». Лариса кивнула. Ничего не добавила. Вечером того же дня она позвонила Алёше. Он был на занятиях. Сказала коротко: «Все хорошо. Приходи ужинать, я сварю суп». Он пришел, поел, спросил, как дела. «Нормально», — сказала она. «Мам, это когда ты говоришь «нормально», значит «хорошо», да?» Она улыбнулась. «Значит, хорошо, да». Апрель пришел поздно, как это бывает на Урале. В начале месяца еще лежал снег, потом за несколько дней стало теплее, резко, почти по-летнему. Снег сошел быстро, дороги раскисли, на полях появились первые проталины. Коровы у Петрова пошли на улицу после зимнего стойла. Неловко, с удивлением, нюхали воздух. Лариса приехала на плановый осмотр и смотрела на это минуты 3, не вылезая из машины. Просто смотрела.
На станции прибавилось работы. Весной всегда так. Плановые вакцинации, осмотры, выезды к ягнению, первые случаи весенних болячек. Лариса работала с утра до вечера и чувствовала что-то, чего не хватало несколько месяцев. Легкость. Не беспечность, не беззаботность. Именно легкость, когда делаешь свое дело и знаешь, что за спиной нет тени. Федя получил категорию, сдал аттестацию в областном центре, вернулся гордый, принес всем торт с кремом. Сказал, что на вопросе про карантинные мероприятия получил отлично, а это самый сложный вопрос. Лариса сказала: «Знаю, я его специально с вами разбирала 3 раза». Он засмеялся. Иван Степанович никуда не ушел. Разговоры про пенсию забылись, как страшный сон. Сказал однажды за чаем: «Куда я пойду? Коровы хотя бы живые существа, а дома телевизор». Алеша подал документы в Уральский горный университет на инженерный факультет. Потом через неделю пришел на кухню и сказал: «Мам, я еще в ветеринарный подал». Лариса посмотрела на него. «Запасной вариант», — добавил он, — «или основной, не решил еще». «Тяжело», — предупредила она. «Видел», — сказал он, — «ты тяжело работаешь, но ты нормальная от этого, не злая. Многие, кто тяжело работают, злятся, ты нет». Она не знала, что ответить на это. Сказала только: «Подумай хорошо. Это важное решение». Он кивнул, ушел к себе. В середине апреля позвонил Сорокин. «Тайга встает нормально. Лапу еще зализывает, но ходит». Специалист из реабилитационного центра смотрел. Говорит: «Все идет хорошо. Хотим в мае выпустить, если погода будет». «Рада», — сказала Лариса, — «очень рада». «Лариса Витальевна, Константин Павлович спрашивал, не хотите приехать посмотреть на нее перед выпуском, если время будет?» Она подумала секунду. «Приеду». Приехала в начале мая. День выдался теплым, первым настоящим весенним, таким, каких на Урале ждешь всю зиму. Небо высокое и синее, воздух пахнет хвоей и талым снегом. Сорокин проводил ее к вольеру. Тайга сидела в глубине на большом валуне. Сидела прямо, смотрела на них. Лапа зажила, почти незаметно, только чуть светлее шерсть на том месте. Вересов стоял рядом, молчал. Лариса смотрела на рысь. Тайга смотрела на нее янтарными глазами, спокойно, с тем бесстрастным достоинством, которое бывает только у диких животных. Без благодарности, без страха, без злобы, просто смотрела, оценивала. «Не помнит ничего», — сказал Сорокин тихо. «Помнит», — возразила Лариса, — «просто не показывает». Вересов усмехнулся, коротко, без слов. Потом они сидели в доме смотрителя, пили чай с чабрецом. Вересов немного рассказал, как проходила проверка администрации. Без деталей, просто факты. Добавил: там было, что проверять. Как оно так получилось, не уточнял, и она не спрашивала. Уже уходя, Лариса остановилась на пороге, спросила: «Почему вы помогли? Вы же меня не знали». Вересов посмотрел на нее, подумал немного, по-настоящему, без быстрого ответа. Сорокин сказал: она приехала ночью в метель одна, потому что животное умирало, а дежурный отказался. Пауза. Этого достаточно, чтобы знать, что за человек. Она вышла на улицу. За оградой охотхозяйства начинался лес. Темный, плотный, еще не совсем проснувшийся после зимы, но уже с первой робкой зеленью на нижних ветках. Где-то там бродили лисы и косули, пробирались сквозь валежник зайцы, а скоро, совсем скоро, там снова будет ходить рысь на 4 здоровых лапах. Лариса села в Ниву.
завела. Поехала в Карабаш. Дорога была хорошей, сухой, ровной, весенней. Впереди был обычный рабочий день. Выезд к Петрову, вакцинация у Горшковой, вечером разобрать документы. Обычный день. Ее день. Она ехала и думала о том, что много лет назад девчонка, которая не поступила на медицинский на 5 баллов, оказалась там, где нужно. Не там, куда хотела. Там, где нужно. Иногда жизнь умнее нас. Иногда 5 несданных баллов приводят к тому единственному месту, где ты на своем месте. Карабаш показался из-за поворота. Серые пятиэтажки, елки вдоль дороги, облупившееся крыльцо ветстанции и скрипящая входная дверь. Ее дверь. Лариса улыбнулась и нажала на газ. Друзья, вот и подошла к концу история Ларисы Семеновой, женщины, которая не кричала о своей правоте, а просто продолжала делать свое дело. Даже тогда, когда ее пытались сломить, выдавить, вынудить уйти. Как вы думаете, правильно ли она поступила, отказавшись писать заявление по-собственному? Или стоило уступить и найти другое место? Напишите свое мнение в комментариях. Мне всегда интересно, что думаете вы. Спокойной ночи. Светлых вам снов.